меня э, просто э, всегда отталкиваемся от того, какой зал, сколько человек э, помещения. в 400 балкон. Да, 300 балкон. Да. Самое, Просто сейчас самая большая у нас там проблема это, выход, там, буквально выход полтора метра с зала в холл. Вот у, очень узкий. Вот это самое как бы, большое минус. Там. Из, и из балкона там же. Ну да, и балкон, и все, все вместе, бартер, все, все, вот, вот такой проход. И еще вот и ступеньки, это все по ступенькам. Самый сложный. Самый сложный момент, да. да вот выше... самое, наверное, сложное. Сцена, сцена, сложное нет, сцена да. плюс ступеньки. Вот, вот это ну, плюс... ну, допустим, вот допустим, вот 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 это наш зал. Да. Вот тут, тут ой, тут выше балкон, и вот тут вот это вот, вот ход за помещение ДК. Вот тут холл и вот этот кусочек по ну, полтора метра стоит. Может, вы намалюете прямо так? Ну, это да. то, и мы есть. Так, так это вот наш кандидат. зал. Это собятое, да? да, вот это вот, вот тут, вот карет выход из балкона и из зала, вот тут полтора метра стоит. И все. Это и все и выбивается. Вот, вот. Ну, а давайте начнем с того, по, по порядку. Во-первых, вам нужно люди на приветствие. Вы ставите людей на приветствие. Было, Изначально было в центр там просто всех... Какая Изначально Привязь. надо людей направить, были, куда были заходить. Люди. Изначально. Были люди на А Потому что приветствие для пастора всегда было и остается приоритетным. Потому что я покаялся тоже в церковь, пришел из-за из приветствие. Поэтому я всегда начинаю с главного, это с приветствия. На улице стоят два человека, веселых, добрых и не злых. Если плохое настроение, я говорю, так, идите по улице, походите, помолитесь или не служите. Если ты плохой, то потому что приветствие самое основное. Тоже важно? Да. Тоже У нас тут уже было это самое, пол клуба надеи. Э, Приветствую, два человека всегда ставится. Желательно два человека. Желательно мальчики и, мальчик и девочки. Э, Привет, это самое первое основное. Потому что как человек зайдет, так вот потом и покается, и выйдет. Грубо порядке это основное направление. Сейчас мы стараемся людей вставить э, улыбающихся, добрых, гарно их, не пахнущих, не воняющих, а нормально пахнущих. Я имею в виду, Потому что это тоже, тоже для порядка важно. Даже пастор нам когда собирал, он говорил, что от людей должно быть гарно пахнуть. изо рта, из волос, из одежды, чтобы они были приятно одеты и хорошими запахами. Потому что тоже люди приходят, а мы с ним как бомжи на приветствие. Ну извините, это никуда не годится. Мы лицо церкви. Вы уже показываете, что у вас пришел Господь. Что что-то вас поменялось что у меня тут есть такие ребята, что бывшие наркоманы и бомжи были, а сейчас красавчики. Поэтому приветствие. Два человека, это самое главное, чтобы при уходе стояло, и должны быть опознавательные знаки, что вы порядками, чтобы вы порядка. Чтобы подцепить, так, чтобы было видно вам. Доброго дня, витаем вас, нехай вас Бог благословит. Я всегда своим говорю на приветствие. Говорить то, что вы хотите от Бога почуть сами. Ну, я говорю, что я покаялся, мне девочка на приветствую в золотых воротах сказала, что Бог тебя любит. А я шел, работая в милиции, в 90-х, не знаю, кто тут жив, кто-то в 90-х чинит, <решит> <решит> Вы молодые просто. <решит> а я работал в милиции. В 90-х годах, не знаю, как вам объяснить, но там была очень жестокость. Нам было убить человека легче, чем в туалет сходить, наверное. Ну, мы так были. Били людей, я говорю, что мне вот так вот руки были в крови. Мы выкидывали их, и убитых <решит> и тому подобное. Но это было в 90-х годах. Ничего такого мне не расскажу нового. Просто когда мне человек сказал, что Бог меня любит, меня просто пригласила девочка на свидание. церковь. Да я думал, ну, что пойду, пересплю с ней. Говорю, ну да, мне там надо, что мне, терять нечего было. Такие года были. Я пришел, мне эта девочка, другая, она привела. И Бог знал, что меня надо девочки. Мальчики мои. меня брат пытался в церковь обнять. Потом, когда я пришел. Я ему сказал, ты что, голубой, ты Педи говорю, где отсюда, говорю. Какой ты меня любишь? Я же тогда по мышлению не было такой, люди иногда тоже не понимают. Но когда мне сказали, на входе девочки с приветствием, с другого порядка, что Бог меня любит, мне так попало в сердце, что я не мог успокоиться. Я целую ночь не спал, скурил пачку сигарет. Психовал, злился, ну что это такое, что за Бог, как он может любить? Я же конченый, ну не головорез, ну плохо себя вел. Я бил людей, был заключенных, выкидывал убитыми. Юра, то, да, все, вас уже... Юра, если Юра, так вам уже да, нечего. Да. Юра, я тебе говорил, не по грубо говоря. Я не стоял, я в эту Присло время. Присло время, да, тут не Пришло время. Да. Поэтому, ладно, приветствую главные люди. Как вы начинаете, так и закончите. Так люди, потом после покаяния, вы уже начинаете отсюда, вы уже помогаете пастору. Покаяние людей приводите про Бога. Все. Приветствие – это основной удар. Туда надо ставить всегда любящих, не злых, красивых, умных и успешных. Помазанных. Ну, Помазанных. Помазанный, помазанный. потом приходит. Сначала лицо ты видишь, ты идешь на, на картинку. Так она и есть. Вы сначала ж не приходите, у вас на дух святой. На меня на входе не сошел дух святой сразу с помазанием. Я не упал. Мне просто сказала: Привет, твоя девушка. Бог тебя любит. Все. Помазание мне не сошло. Мне просто попало в сердце и слова. Дальше. Ступеньки у вас там страшные. Я просто не знаю ваш зал. Два человека здесь. Потом вы в холл заходите, я так понимаю. Да, в холл, да. Потом в холле хотя бы один, в двери в зал. Один, два вас. Два. Вот, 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 так есть, да, в зал? Нет, вот тут вот, два входа в зал, вот здесь. Вход тут? тут один, а, ага. вот тут два входа в зал. Вы отсюда вот выходите? ходите? Они заходят, сюда люди сюда заходят. Нет, подожди, а Леш, ты пишешь, да. там же сцена, куда ты показываешь? Это сцена. Нет, тут не сцена. У нас сцена и зала вот здесь. Вот. Хорошо, но ну, я помню. У вас где сцена? Сцена там, вот ваш подстрел, вот там. Вот тут сцена. Это не сцена. Там салат для танцев. Хорошо, у вас вход Один вход, два дверей. Два входа в зал. Ставите лампу. Ставите тогда. Кто у вас там в этом печать закрыл в порядке? Я отмечаю Все. Упорядок. Юра, да? Алексей. Алексей. Алексей, ставишь на приветствую дальше, чтобы встречали людей. Два человека желательно показывали, куда идти. Ну, тоже. Зашли первые встретили, провели. Потом провожаете их дальше в... Заходите, заходите на Куда поеду. Там, под стол положил. Так. Вот, заходите, приветствовали, провели в зал. Дальше находится. Ну, да секунду, секунду, секунду. Мы, вот в мы, мы, вы в холле будете записывать да, пайки? Потому что мы тут записывали, это было. Я вот же не было. знаю, я ж как-то видел. Вот я вот да, я пока, как, под холи, это Вот в там будет много места. Хорошо, но вы занимаетесь записыванием пайков или нет? Да да, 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 да. То есть на вас да. тоже да. это. Да, ну у нас такого нема. Просто у нас. На нас все. Просто, там, причина была в том, что выход из зала и выход с балкона вот это в вот этом пятачке, который полтора метра, и который, и Потому которые, что да, мы на сцене спайки. сцену показывать, но да. я вообще не понимаю. Что понимаю это. Что Смотрите, есть да. Смотрите, есть вот этот зал наш основной, вот здесь двери вход в зал. Вот здесь небольшая. Вот такая небольшая комнатка. Здесь идут вот так вот ступеньки. Здесь получается вот дверь. И тут дверь, да? А, здесь очень узкая комната, тоже. Холл, то есть она как сосиска. Да, это да? как а? холл, да. Вытянутая сосиска. И здесь, и здесь да? по, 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 на второй этаж ступеньки. Угу, и получается вот здесь холл, и вот здесь еще один холл, вот так вот оно разделено. Угу. Да, здесь холл. Вы где делали регистрацию? Регистрацию мы делали вот здесь, но это большая большая ошибка. Большая, и вот да. здесь ошибка была а, регистрация, да, да, да. вот. Вы в зале можете регистрировать или вам сложно? Да, там тоже Вот есть, здесь есть большой тесно, холл да. есть. Вот здесь большой Тогда холл в есть. ответ вот это. Вам уже, под... вы сами видите ответ. Я, я знаю. Это это, Все, это... направляйте там, где удобно. Вот здесь, получается, дверь именно в... уже в помещение, помещ... правильно? Да? Mm -hmm. Вот. Получается, вот здесь, если мы, mm -hmm. вот этот большой холл, мы сюда заходим, в здание, здесь огромный холл, тут у нас тоже сидели люди. Вот. И мы регистрировали, получается. Мы сначала хотели тут регистрировать, и тут начали выдавать пайки. Люди видели, вот эти все люди... Хорошо, вы как делаете? Пайки. Сначала регистрируете, сразу выдаете? Нет, нет, нет хорошо, так как шли. Хорошо, не я не вам не рекомендую. Смотрите, как у нас... Где вход центральный? Усё центральный Все. Цехол большой. Да, да. Цехол. Тут на, хорошо, а тут маленький перед залом. Так вы тут регистрируете? Зачем? Там вам? еще это еще был момент, что, короче, нельзя было запускать людей в зал сразу, и поэтому было столпотворение, да. потому что да. люди регистрировались, они не могли а как зайти в зал. Нельзя в зал. Ну вот я не знаю. Ну, не началось служение или еще что-то? Ну, ну, с... самый, самый большой минус Есть. это было, когда мы начали выдавать вот здесь партии. Да. Отсюда люди пошли, отсюда и отсюда. Так, оставляйте, Юрий давайте к нам. Вы нам нужны, нам нужны толковые. Нет. Почему так? Почему мы просили выдать дать на улице, а если нельзя? Вы говорили, давайте нам научить свое начало. А Нет. чего вы не сделали тогда? Вот вы сами знаете ответ. В принципе, сюда вход, зато тут Зашли люди сюда, перед баней, перед залом. Постояли, подождали, даже если зал не открывается. Но лучше, чтобы договориться, решить вопрос, чтобы зал уже был открыт. Чтобы люди спокойно, без напряга заходили в зал, получивший талончик. И садились. Надо было, чтобы дверь уже была открыта. Это вам облегчит ситуацию. Как я служил, это люди спокойно заходят в зал и рассаживаются. Я рекомендую вам тут. Ну, вы смотрите по обстоятельствам. Я тут, ну, вас, это я и день там день же день выдавать, где регистрируешься в большом да, предбаннике. Все. И на выходе поставить какие-то там столы или там табуретки разделить. И а нельзя было сначала. Вот, нельзя, нельзя. Это ну, давай на питание, решите в а, администрации так. Ну так решите там. Это же, вы не же не арендуете мешает. все помещение, да, вы так решите. Да, вы арендуете, вы там не Вы платите да, деньги за все. Мы не арендуем, только налог. Поговорите. Я, а администрации нас, та, я думаю, коротко. что сейчас не такие... И -и -и. Б... Юрий, а место, где например, машина, ну, где выдавать мы мы на улице? Возьмите, свой ли, Ладно, главе, ходите, чтобы кол выдавали... Чтобы... На улице где-то, прямо на улице. Выдавали на, на улице, да, как у нас, прямо на улице. А еще будут затягиваться колцы пойти, потом... Можно на улице, да, если нам не разрешают. Выдачу, понятно. Тут понятно. Ну тут, вы когда регистрируйте, хай люди заходят сразу сюда. Тут на входе переход. Направляйте, что один человек стоит, тут один можно поставить. Чтобы направлял людей И сразу, если там два входа у вас Да, э, два Все, ставьте тут тут одного человека, тут одного человека И пусть направляют в зал Если где-то ступеньки, где ступеньки плохие? Вот там ступеньки, вот этот квадратик да, а? С двух сторон ступеньки, еще сверху ступеньки Лоб за занят, перекур Смотри Тут получается, ступеньки вот здесь Сюда заход Тут ступеньки наверх А вот здесь такое расстояние, что два человека может поместить да-да, заходи, Илюха, заходи. что надо да да, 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 То есть у вас получается сразу можно до балкон идти? Да. да. Но я вам на месте, вас сначала заполнял бы зал. Я бы на вашем месте балкон придержал бы на потом, если будет мало места. Потому что балкон всегда опасный. Как я вам лучше рекомендую забивать зал, если будут люди идти. И вам надо сразу тут э, открыть дверь, чтобы заходили. Ну, то есть не, не было толпы. Возможно, плохо пахнущих людей на балконе. Да. Молоко пахнущих людей на балкон. Да, можно пахнущих людей, тоже очень важно. Ну, они вообще в большом холле там тоже плазму поставили, вот там, где вы регистрируете. Да. Там 100 человек, да, 100 человек можно, там, же, там не еще не было. Будет, уже не будет да. такого, 100%. Не 100%. По обстоятельствам смотрите. Но если вы. Я бы заполнял бы зал сначала, а потом уже пускал бы на балкон. Сергей, можно пахнущих, можно тоже. Балкон всегда опасный. В зале, конечно, встречают людей тоже и показывать рассады, забивать места, потому что они через один садить. Если у вас много людей, старайтесь. Мы ну, даже ленточки, бывало, перекрывали, если мы хотим, чтобы первые ряды всегда были заполнены. Заходите. Заполняйте ряды. От сцены ниже туда пошло или выше как пошло. Сначала первые всегда ряды, чтобы у вас картинка была на видео хорошая. Это просьба пастора, это просьба Венехина и тому подобное, всех, которых я служил. Все. Дальше. Ваша задача, ну тут на рядах ставьте сестер. Юра. Ой, Алексей. Став сестер. Чтобы они улыбались, рассаживали, помогали. Тут женское дело. На, на ставьте братьев. Чтобы тут помогали. Ну все, чтобы люди, люди забивайте людей. Если у вас так много людей, забивайте полностью. попросите, кто-то вещи кидает. Просите, чтобы забирали, садились. Зал должен был забить. Балкон держите на НЗ. Он зазабит вас и так будет, по-любому. Слава Господу. Это слава Господу, да. Ну, я к тому, что... Ну, я больше уверен, что вас зал не забит. Это... Нет, я ходила и поднимала кожного это, и убирала вещи. И... Алексей, а ты мне говоришь, что... ну где-то были какие-то Алексей, стоит. два балла. Плохо служил. Что это такое? Зал не забит, а ты на балкон пускаешь. Не пускайте на балкон сначала. Нет, Б полностью забит зал. Просто люди вставали, им было громко, они выходили. Я шла и смотрела, куда вышли. И приводила людей уже... Добрый. Я вам рассказываю, как бы я сделал вы самые там по обстоятельству действуете. Дальше. У вас получается следующий этап после ухода – Это сцена. У вас пьяные приходят. Какая ситуация у вас? Пьяные, там, или рецепт, пьяные, как... мы не пускаем. Что какие Вообще не пускают. Им тоже надо. А Они да, пришли, зашел, я за руки и его просто Мы пускаем. Нет, ну вообще никакой. Нет, ну смотрите, если пьяные не буйные, пускайте. Да. Пьяные, пьяные кайфы. На удивление, и... пьяные кайфы. Им тоже нужен блок. Если, если не буйные, пускайте. -то можно... Ну, только садите на задах. Но если Кстати, буйные... Да, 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 да. Если буйные, если падет, то лучше будет выводить, э, просите выходить. Они позвонили в милицию, если не слушать, вышли сразу. Сцена. У вас, ну, тут пастора нету, но будет, ну, кто-то ведущий, чтобы ставьте человека, братья, тут один или два. Можно, если у вас там маленькая сцена, брат, который не может, чтобы какой-то сумасшедший не забежал на сцену и не начал какие-то действия делать неправильные. Mm -hmm. uh, вот. Потому что у меня возле сцены целая команда охраны, специально подготовленные. У меня охрана сейчас находится, чтобы вы понимали, она и телохранительный работает, и спецназ ГУР там есть у меня ребята. Там обученные с любых видов проединоборств. У меня команда сейчас пастор охраняет. Специально обученные. И сцену они держат. Ну, там у меня сейчас ребята все тут такие спортсмены, боксеры там. Это правда. Ну, есть и не боксеры, но, есть в основном отобраны специально обученные ребята. Но, ну, тут пастор к вам не приезжает, но если будет приезжать, то мы будем приезжать. Ну, я всем рассказывал, что в Непромитровске э, забежал на сцену человек. Просто так тоже относились. И прямо ножом сердца загнал пастора. И тот умер. В ну, любом по порядке не успел отреагировать. Есть сумасшедшие, много с психо. Я забрал нож когда-то у э, женщины, казалось бы. Леша, Катя, ты о, господи. Леша, помнишь, ты мы с Лешей поем? Да, забрал нож, потому что шел на сцену пастор. Женщина, она, оказывается убежала с больницы Павлова. Ну, ушла. Нашла вот это. Поэтому есть разные моменты. Все, сцену вы поняли. Зал, в принципе, вы знаете, поняли. А, Второй балкон. Забил этот зал. Идите забивайте балкон. Если балкон забили, тогда решайте все там в холле, как вы делали. Ставьте экраны, расселяйте, рассаживайте. Ну, это, это же не будет. Все, ну, это не будет точно. Поэтому а, Заходите, Ром. Заходите Поэтому а, я в двух словах рассказал основные посты ваши приветствие тут если вы тут участвуете туда запускайте запускать зал и э, сцена это основные моменты что вы в принципе должны знать выпускайте ведра да. хорошо Выпускайте как вперед назад или сзади наперед как выпускаете вы, вы пускаете вы, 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 не, вы на спереди на сзади вы на вперед. Да, задний, на вперед. Хорошо, вы пускаете по рядам, как вы Да, по рядам, да, как, обычно. как обычно. Как обычно, как у нас. Да, да. Все. Да, да, То есть один человек тут стоит. Да, один стоит, да. И да. пускаете, пошел да, на да, встречную да, так, да, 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 Терминалы вы используете? Да. Хорошо. Хорошо. Тоже человек с терминалом. Да, да. да. Ну, вот, в принципе, тогда, может, я в двух словах рассказал, что вот как общая группа порядка выглядит. Парковку же вы не занимаетесь, нет? Не парковку. Нет. Нет. Да. Там одни пилят бабушки а скажите, может, какие-то вопросы есть тут? Ну, я, в принципе, рассказал, в общем, быстренько, может, что-то мои помощники добавят. Они даже больше служат. Мы сейчас президенты. два раза снизили подряд с президентом. Ну, это не хвастовство, там что думаю, что... Ну, реально, нас в руководстве нашего просят, чтобы... Ну, раз пригласили Президент стоял вот так, как рядом билемет. А вы, ты вообще как с камерой... Президент стоял, как На, на, на в министерстве да? даже стоит... На, а, на... У на президента на этом, на сайте он выложил. Так, У -у -у. Попал. попал. Да. По большому счету, там как бы все прошло более или менее ну, хорошо. А, единственный нюанс, это вот это как бы все из-за пайков, да, выдача там. пайков. Это самое страшное. То есть считаю, если так, это, да. если ее сделать в холле, uh -huh. то все равно эти все люди, они, ну там, до, от балкона до холла там буквально 10 метров. То uh -huh. есть все равно они все спустятся, и они опять все столкнутся, короче, в этом спуске, где выход с зала и выход с балкона. Этом... То есть получается, ну это только нужна выдача на улице в Рубавре. Разумно. Ну, то есть, ну, тогда, я... тогда я это все вопросы, получаются получается, не в группе порядка. То, на то есть, на если будет сам. выдача на улице, на то улице, я думаю, вопросы вообще не будет. На улице они не, не ругаются, будет. потому что холодно. Они на улице быстро бегут. Да. и не это самое. А как вы собираетесь? Как ваше видение выдавать их вот на улицу? Как? Машина, примерно машина на 2 часа, не выдавать. там еще площадь перед ДК, большая площадь. Да. Да. Там места очень много и спокойно можно выдать. И, и чудово, и... я бы на вашем месте так и зарубил бы. Администрация, это первый раз, мы, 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 они говорят, нельзя. Хорошо, сейчас на Поле давайте. нельзя, только, только, вот там, перед, перед, перед замком, и все на улице, перед зал. Не, вот а, у, Он, вот, а только там уже. А все, толпа и безопасность, да. и пожарные, они начали упала. два часа, и они час. А у нас 20. еще 20. и тревога да. была в этот момент. Да, значит, да. тревога. В да. это... 21 музыка громкая, спина болит, то да. лет, вы же да, остались да. А чего не донесли это людям, ну, по администрации, что, ну, надо донести, настоять. Ну, нас вы понимаете, это пенсионер, задавиться им очень легко. А упала женщина, я ее поднимала, толпа, просто на меня, я, я ее не могу поднять, потому что она на меня. Ей на ногу наступили, она не может стать физически. Там... может возможно, вы можете выпускать людей, там, там Всегда, вот этот проходник, получается, одни стоят зайти туда за пайками, да. а другие выйти. И, получается, там два человека только могут вот так боком разминуться. Не, не, там но не те, нравится. которые выходят, они ж, по... знаете, я первый. Там... И выходят не по одному, а по два пытаются вылезти. Я говорю, вы не вылезете по два, ну тут уже человек стоит. Я просто стала между ними, вот так закрыла. Я говорю, вы стоите, вы никуда туда не идете, а здесь вот так по одному расположитесь. За... Это, извините, за шкипаки это просто очень плохая вы ситуация что? на самом деле. Mm -hmm. Тут ходится, это, нет, это, это просто про... ваш провал, я вам скажу честно. А, провал, потому что это провал. А, мы тут только уже пробовали. Пока вариант сейчас как нас на улице выводим, и то мы пытаемся не говорить. Просто вам нужно тоже на улице. Если вы договоритесь на улице, Алексей, уже, да, все, уже Жизнь а снимет, они выходят за зала, подходят к машине, да, подойти, поставят да. какой-то там такой коридорчик там, да, да. раз, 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 забрали, забрали, как мы делаем?

самая большая проблема. Только там быть-то где-то недалеко, ну, потому что если какая-то бабуся впадет, она ее расчарует. Но, опять же, если будет балкон и это, то нужно как-то вот, вот этому квадратику, где ступеньки mm -hmm. со всех сторон, надо как-то, наверное, туда ледину поставить, это чтобы близкого. она постепенно... Да, Конечно, а вот тут, для вас узко, вам нужно ставить... Браты, которые будут помогать, провожать, что спускаться с балкона, провожать сюда, что отсюда выходить. Ну, то есть вам нужно по-любому, чтобы они помогали. Если там мускат, это катастрофа для бабусь. Да, вот там бывает, он падает, тим что еще там сходы. Да, если у вас там обязательно должно стоять и не уходить. Человек даже на выход, когда будет. Пусть он на выходе стоит. И не с такие хлопцы там мать вот еще. Чтобы крыма, чтобы зубники на то, там укрен. Да, потому что один они с не, не видят, никого не слышат. Ну точно так же, вот эти две двери, чтобы они не спешили зала выходить, тоже там придерживать, может быть. То есть те посты просто оставлять, чтобы до конца, пока люди не вышли, чтобы браты не уходили с тех дверей. Все. А машину поставить так, чтобы я же говорю, поставить так, чтобы сделать коридорчиком. Ну, то есть вот, стол поставить, как мы делаем, и туда идут, идут. Сюда одного брата, если вот тут ваша машина выдает, или стол вы отсюда ложите, или оттуда идет, они идут. То вам надо сюда поставить тоже брата, потому что будут обходить, с улицы подходить. Это тоже большая проблема, чтобы они становились в очередь. Ну або якщо прямо ви побачите, що ця схема зовсім не працює, все одно у вас колапс на тому вузькому місці, то звісно можна тоді взагалі поміняти спосіб видачі. Ну, це додатковий час займається. На початку на реєстрації видати талончики, але потім, коли вже закінчиться служіння, прямо зі сцени ведучий говорить: так, а тепер у нас під час завершення служіння ви роздаєте, наприклад, талончики балкону. І потім балкон у нас пішов. Поки балкон йде, ви починаєте роздавати цьому, наприклад, сектору. Поки балкон, і тому що ті всі без талону, без другого талону, без другого талону, ну але це додатковий час, додатковий Це у вас, вас як? ви зразу талончики видаєте, так. Якщо вам потрібно буде розділити зал, це прям вже, вже велика, остання схема, крайня. Якщо вже прям неможливо уникнути величезної кучки, то наприклад, під час завершення служіння, ви вже за хвилин 10, ваші служителі раз роздали балкону. Всі решта не зможуть піти, бо у них немає другого талону. А умови отримати два різних талони різного кольору. Раз балкон пішов, поки балкон пішов, ваш служитель прийшов, почав роздавати другий талон, ну декілька чоловік, Швидко тут. Тобто, все, ті пішли, А ті будуть стояти, хоча вони будуть, захочуть захочуть ломнуванутися, але без другого талону умова. Ну, це якщо не, не зробити варіант Б. Бо ми теж цей варіант використовували, питалися використовувати. Тому що стримати не вийде. Вони, да, мали... вони підірвуються просто. Так, там. так. Вони ну, стримати. Ну все, окей, да? Питание Мы пошли. У, больше, у вас есть какие-то питания? Нет.